Здрасте. Хотела задать вам несколько вопросов. Хорошо. Раньше я думала, что я ненавижу КВН, что он слегка старпер и так далее. Сейчас же я думаю иначе. Скажите, возникали ли у вас когда-нибудь похожие мысли? Нет, не возникает. Хорошо. Скажите, бывают ли у вас мысли, типа, я самый смешной из них, где Нижегородск такие не говорят? Только не скромничайте. Конечно, бывает. Все Дмитриев так бывало. Как вы относитесь к алкоголю? КВНщики не пьют. Я так и думала. Ладно. Ну, спрашивайте еще что-нибудь. Окей. Как вы относитесь к провокационным шуткам? Например, если команда выйдет на сцену и скажет что-нибудь вроде «Бог, Богородица, Путина окружение». Ну, я считаю, такие критические, острокритические шутки не должны звучать со сцены. Особенно студенческие рекламы. Хорошо, спасибо. Ну, это почти все. Ждите как-нибудь после этого. Ну вот, ничего на свете лучше нет, то чем спросить у тигра 2 котлеты. Спасибо, на этом все. Спасибо. Главное не выкладывать это в сеть.